17-18 мая здесь в районе Богородочного, Сидорова при, при немецком наступлении очень массированный был обстрел и бомбежка здесь очень много осталось ну так сказать их очень сложно под поднимать, потому что почва вся изуродована осколками. И, как по рассказу местных жителей, небо потемнело от самолетов. И был очень, очень плотный обстрел, переносился на 100 метров каждый раз. И солдаты практически если находим, они разорваны ну, в клочья, так сказать. Ну, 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 удается изъять там часть, ну, какую-то часть останков, а не полностью сказать, был человек. Первое мероприятие такого масштаба было проведено в прошлом году в сентябре. Посвящалось оно к дню освобождения нашего славянского района. Проходило оно в селе Пришиб. Это наш, наш сельский совет. Вот. Тогда Перезахоронено было 212 воинов, 17 из которых были именными, остальные были все неизвестными. Сегодня перезахоронению подлежат 44 воина. К сожалению, все они неизвестные. Ни имя, ни фамилии мы их не знаем, никогда уже не узнаем. Но то, что их объединяет и для нас, это то, что они отдали в Самое ценное, что есть человек, это свою жизнь за освобождение нашего, нашего славянского района от нацистов.